Привет, дяденьки и тетеньки. Сегодня я опять нахожусь в Смоленском поозерье, на Новом озере. Как на Новом, просто я тут давно не был. Не был я здесь примерно месяца полтора, может даже больше. Как-то приезжал сюда после конца нерестового запрета. Поймал тут окуньков, щучек каких-то мелких. И больше не ездил, так как что-то я решил, что здесь, кроме мелких шнурков, никто не живет. Народ говорит, что есть тут и нормальная щучка. Мы сегодня и посмотрим. Так как я еще тогда подумал, летом не буду сюда ездить, а вот как похолодает, начнем пробовать. Может, кто и пожирней повылезет. Посмотрим, что из этого получится. Время у нас уже 6:46. Я сегодня припоздал малость, так как утром долго думал, ехать ли вообще на рыбалку. Ветер 6 метров, изморозь обещают. Короче, кайфа мало. Сейчас вот на улице +5. Я уже весь по-зимнему, тут уже с поддевочкой, как положено. Только сапоги забыл надеть зимние. А шапка уже все, моя любимая. Ей уже лет 20, наверное, этой шапке. Трофейная. Погнали. Сегодня я, ребята, взял другой спиннинг на рыбалку. Взял я Ronin Rush Echo с тестом 6,24, длиной 7,8. Сколько это? 7,8. Это примерно 2,36, наверное. Примерно. Знаете, почему я его взял? У него строй отличается от Ориона, отличается от Версуса. А у меня клюет только на Ратлин, Вику от Цуёки. И я ничего не могу разловить, кроме этой Вики. Вот подумал, если возьму спиннинг с другим строем, может и другие Ратлины у меня заработают как-то. Вот сегодня и поглядим, есть в этом смысл или нет. Катушка, как всегда, Shimano Stradic FL 2500, плетеночка UGK Veragas 0,8. Кстати, ссылочку вам на нее уже оставляю под видео. Никто что-то не обращает по ходу внимания, а спрашивают в комментариях: дай ссылку. На AliExpress она продается. Там даже в размотке 300 метров, что-то 300 метров стоит 1700. Это очень выгодно. Почему я покупаю эту плетенку? А потому как я бы не сказал, что она так сильно долговечная. Но весь кайф этой плетенки в том, что она стучит офигенно. Она имеет, наверное, как вам сказать, нулевую растяжимость. Хотел сказать 100% растяжимость. Очень много зависит, ребята, не только от спиннинга и катушки, а еще и от плетенки. Будет ли у вас стучать спиннинг или не будет. Вот на этой плетенке стучит просто изумительно. Поэтому я ее покупаю. А так она ничем не отличается от остальных японских плетенок. В принципе, недорогих. Вот. Как-то так. Думаю, полно ответил. В комментариях это долго. Ловим. Начнем сегодня с Ратлина. Но не с Вики, естественно. Купил я себе вот такого от Savage Gear. Называется Fat Vibes 66. Во. Красавчик! Был бы щукой, съел бы сразу. Как вам погодка? Как зимой. Переставляюсь уже полчаса. Пока результата нет. Но ничего, может чуть попозже отогреются, повылезут. Мы подождем. 1,5 часа откидал вот этих вот 2 вкусных Ратлина. Не увидел ни одной поклевочки. Это Savage Gear. Не знаю. Попробуем поставить, как вы думаете, кого? Цуёки Вика 75S. Не, ребята, похоже, если прятаться от ветра,
ничего я так не поймаю. Придется ехать на ветер. Здесь и белые рыбки есть. Все тут есть, все по фэншую. А вот что-то хищник вообще тишина. Даже вику не едят. Пофигу. Сейчас вот вам покажу в эхолоте, что здесь показывает. И поедем дальше. Вот тут такой свальчик с рыбками обкидывал. Видите, рыбки? Все есть, рыбки есть. Хищника нет. Ну вот что такое? Одни и те же места, одни и те же приманки. Находишь места в 100 раз лучше. Ничего не клюет. И так вот на каждом озере есть 2-3 точки, где что-то клюет. И всегда на одни и те же приманки почему-то. Вика, блин, Вика, я тебя дома оставлю. Блин. Ну что это за такое, а? Ну как с этим жить, ребята? 152 коробки приманок. Ловлю на Вику. До этого 1,5 часа другие кидал. Нет смысла. Полчаса кидания разных приманок не дали ничего. От слова совсем. Видел, окуньки бегут, но есть не хотят. Вернем Вику. И, наверное, будем на нее ловить сегодня. Клёва нет. Нафиг эксперименты. Нам бы хоть кого поймать. Погода жесть. Поперек ветра кидать приходится. Встать, если по-другому, и кидать по ветру, не хотят клевать. Там свал сразу идет на 10 метров. И там никого нет. А это я вдоль бровочки так протаскиваю. А стаскивать с бровочки никого. Нафиг, замерз, надо кофейка попить. Перестал я, ребята, газировку брать. Пришло время кофе пить, горяченький. Летом газировку пил, жарко. А теперь кофе. После долгих мучений еще один окунек выловился. Но тут они по-любому должны были быть. Вон, смотрите, какой травяной остров, можно сказать. Такая коса травяная идет. И бель внизу имеется. Как же тут без окуня? Ну, будем надеяться, не последний. А с друзьями он тут. Ну, снимайся. Мелкий. Сейчас посмотрим, есть тут его друзья или нету. Так, через несколько забросов Шнурсон убежал. Ну, совсем маленький, грамм 400. Так. Ну, вот тут бель тусуется. Рядом с ней и хищник кое-какой. Ну что, травы нахапали. Да не, вроде.
Ветер крутит. Моторчик не знает, куда ему крутиться. Ветер по кругу. Супер окунь. Нарачка от Crazy Fish. Стоит настолько точечно, что вообще жесть. Шаг вправо, шаг влево. И все. И этот клюет так нехотя. Вот он какой тут. Я-то думаю, что же он клюет и не ловится. Вот он какой северный олень. Отдай. Офигеть. Зимний. Да, рыбалка сегодня хорошая. Выдрачиваем каждую шмакодявину. Бульк. Ну ведь в эхолоте и пожирней там такие были на вид. Вот тут вот прям рядом с лодкой. Оп. Оп. Сейчас съедем отсюда. Ловить такого окуня кайфа совсем нет. Тем более клев. Как вам ветерок? Кайф? Полный кайф. Сейчас поедем вон за остров прятаться. Здесь ловить невозможно. Для полного счастья пошел дождик. Я его так ждал, думаю, блин, что это, ветер есть, холод есть, а вот дождя нету. Надо дождь. Вот вам, пожалуйста. Хе-хе. А у меня даже рачка от Crazy Fish не едят. Свальчик есть, белая рыба есть. А никакого хищничка рядом нет. Совсем не хотят. Тут вот в ямке стою, и с двух сторон у меня свальчики. С белыми рыбками. Много. А гадкого окуша нет. Щукерса нет. О, ребята, нереальный свальчик. Вон там мелочи куча. Посмотрим. Так нарочно не придумаешь. Озеро 3 километра. Именно под заброс. Только рыбу нашел. Вот откуда это животное взялось? Земляк! Пофигу. Дебил, блин, конченый. Я его сейчас поймаю. Мне похеру, что он там плавает. Вот вам... Блин. Это кто, баба, что ли? Вообще красавица. Ну это вот, я не знаю, вот такого еще не было. Вот специально именно сюда надо, вот больше негде. Я охренею. Давай. И давай тут плескаться начнем. Не, этот видос надо выложить. Вот такого специально не придумаешь. Вот специально такого не придумать. Так, кто? Окунек.
Наконец-то. Вот так вот сегодня и вымучиваем в час по рыбке. Прячась от ветра, уворачиваясь от пловцов. Хоть окунек, и то хорошо. На щучку уже даже не надеюсь. Здесь такой мини-пупочек. И смотрю, рядом стайка чего-то похожего на окуня стоит. Есть еще кто? Или он один был, остальные разбежались? Да, похоже, товар у нас сегодня штучный. Да неужели еще один? Это уже прям страшно. Что б я делал, если б не рачок от Crazy Fish? Вообще бы, наверное, сегодня не увидел бы ни одной рыбки. Но все лапки заживали. Всю лапку отъели, надо менять. Так, сменили резиночку на S-Fishing. Какой длинный. Вот эти окуня большие растут, те, которые вот длинные. S-Fishing Easy Shiner 50 миллиметров. Пожалуй, хватит на сегодня мазохизма. Поеду я домой. Ну ее нафиг. Опять рыбалка не получилась. Ну, резко похолодало, поэтому рыба в ужасе и не понимает, что происходит. Ну, я так думаю. Рыба думает по-своему. Ладно, читайте описание под видео. Там все ссылочки, промокодики. Все как мы любим. Обидно, досадно. Пока.